Решил собраться с мыслями. Но ни одна мысль не пришла на собрание. Чем старше человек, тем больше ему лет. Задумайтесь. Каким бы ни было ваше здоровье, его хватит до конца жизни. Кто грустит, тот трансвестит. Если кто-то говорит вам, что вы некультурно себя ведете, смело шлите их нахуй. Знаете, что общего между педофилом и диабетиком? Оба хотят Аленку. Но нельзя. Когда яйца полны семени, на выбор шкуры нету времени. Пьяная гайка резьбе не хозяйка. Настоящий мужик тот, кто вместо ёршика черкаши с сакой смывает.